пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили. Третья глава с Юджином. Начало страшной истории Бета. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Я начал искать выход из этого шока. Вот же. Стартуем. Ух ты, как актуально. На улице идет дождь, и рядом с будкой лежит овчарка, охраняет. Мы находимся с вами в небольшой запертой комнате на ферме, в которой есть стена, стоит кровать без матраса и шкафчик. Что он в шкафчике? Заперто на ключ. Ничего себе. Наконец начинаем третью главу. Так, садиться опять на Си. Очень неудобно. Кто может вообще заметить наше перемещение? Палка берется? Что за брусочек? Ах ты, под брусочком отмычка оказалась. Я играю реально впервые, и поэтому даже не представляю, что здесь можно пропустить. Так, палка, это виллы, не берутся. Что-то здесь не так. Что мы можем сразу отсюда видеть? Вороны летают. Электрощиток, как будто бы выход в первую главу. Скорее всего, так и есть. Что за деревянная лошадка? Какое-то приспособление, но оно в крови. Так, отмычка. Не сюда. Открываем дверь. Открыли. Овчарка не нападет? Она вообще на цепи или нет? Давайте попробуем подойти. Моя нога! Ах, вот как. То есть, Что ничего не произошло. вы поняли? Я сдал себя с помощью овчарки. Откуда придет маньяк? Справа? Так, а как я должен вообще сидеть-то? Что он может заметить? Над нами есть лампочка. А, и все. Он только сейчас заходит. Смотрите-ка, он зашел со стороны огорода. Дальше, дальше, дальше. То есть мы здесь будем создавать себе устройство для побега. Все на месте. А если открою, поймает? Скорее всего, да. И открываемся. Так, а давайте на всякий случай закроем дверь. Вдруг нам придется прятаться здесь. Ты кто? Сундук. Пароль не знаем, но он трехзначный. 222, допустим. Не то. Корыто. Корыто, дверь закрыта. Ведро для воды. Не берется почему-то. Грабли. Метла взялась. Так. Грабли сломать или метлу? Топор без рукояти. Что-то здесь не так. Колесо не берется, ну-ка под палочкой. Под брусочком ничего. Включил свет в кладовой. Есть ход вниз. Нужна, конечно же, отвертка. Там красный ключик. Болт. Колодец. Но нет опять-таки рукоятки. Без рукоятки не поднять. Отмычкой точно ничего не сделаем. Так, собака готова на нас напасть, скорее всего. Нам сейчас с вами будет как-то сломать метлу. Может быть, в колесо вставить? Чтобы сделать топор. Без рукояти ничего не получится. Ах, ты можешь свет включать. Заперто на ключ. Отмычка. Заперто на ключ. Настаивают. Так, мы тебя не вскроем, да? Ну хотя комбинаций-то всего 1000. Всего лишь. Возможно. Нога! Йоу! Снимай. Смотримся быстрее. А, хотя. Нога! Да ёкарный вэшн. Они так спрятаны идеально. Все, меня сейчас поймают. Все, он точно прибежит. Ладно, деремся с ним. Попался! Вот это да. Вот и первая поимка. Заново. Так, значит, нам отмычку точно нужно брать. Ах, ты ее уже здесь нет. Она под другим бруском оказалась. Брус Ли. Ничего. Ничего. Так, этот шкафчик тоже запер, да? Отмычка не открывается.
Тут где-то есть подсказка в виде кода, это явно. Либо маньяк... Ах ты, мы здесь можем метлу, скорее всего, применить. Так, виллы не берутся. Что еще можно найти? Вот тоже ящичек с изолентой. Ящик обмотан скотчем, понятно. Ничего себе голова. А разработчик молодец. Наконец-то выпустил обнову. Что-то здесь не так. Отмычка. Так, где вообще капканы? Раз. Вроде все на месте. Собака может заорать. Может быть, что-то в траве лежит? Я не заметил. Забираем метлу. Топор без рукояти, да, ты не берешься. Но почему нам не дают брусок взять? Непонятно. Так вот все-то и не оглядишь. Мы можем пройти аккуратненько. А, йоу. Какого черта, главное? Так, а если сейчас подойти ближе? Крюк веревки. Обратно в камеру. Так, возвращаемся. Я вижу капканы везде. Что ничего не произошло. Нога! Кстати, можно попробовать метлой что-нибудь достать. Кто там? Метлой. Можешь что-нибудь сбить? Ящик обмотан скотчем. Так, все, ждем маньяка пока что. Не нарываемся специально. Кстати, там еще ящик, смотрите-ка, у него как будто дверцы есть. А что там реально не так? Все закрыто, по идее. Ах ты, а почему до этого не замечал? Ах, йоу. Врезал мне. А метлу заберет или нет? Он просто избивает меня. Но почему я сдачи не даю? Погоди-ка. Метлу он сейчас заметил. Что-то здесь не Так, так. у меня уже на экране кровь. Возможно, она сейчас пройдет. Вроде все на месте. Забираем снова метлу. И возвращаемся к себе в камеру. Главное не шуметь. Где-нибудь здесь достану что-нибудь. Лампочку может разбить. Не достаем. Для чего-то же нужна метла. Мы ее должны, мне кажется, сломать где-то. Или что-то достать сверху. Кстати, давайте быть внимательными. Есть что-то наверху, что я могу достать метлой. Есть палки. Ёлки-палки. Ладно, пока что выходим. Еще есть коварные капканы. Лампочки идут. Так, интересно. Что это за ящик? Есть, это двигается. Собака, не орать. Нашли ржавый нож. Задвигаем. С помощью него мы можем что-то разрезать. Скорее всего, изоленту. Здесь не перерезается. Ну-ка, болты. Нужен гаечный ключ, конечно же. Хорошо, давайте попробуем срезать изоленту. Так, погоди-ка. Разрезаем. Есть. Что-то здесь Нашли не ключ. так. От чего ты можешь быть? Может быть, от этой двери? Всё на месте. Кстати, неплохо. Дверь открываем. Теперь сразу же закрываем, чтобы он ничего не заметил. Пока что аптечку закрываем. Бочка. Холодильник из второй головы. Съесть колбасу. Так, ну я съел. Метлой лед не скалывается. Мы находимся в совершенно новом месте. Так, это у нас проволока, понятно. Так, а что там было? Ах ты, коды какие-то, смотрите. Огонь, глаз, звезда и месяц. В зависимости от того, как мы их выдвинем, похоже, что-то откроется. Хорошо, пока что мы это разгадать не можем. На плите стоит суп. Если подкинем дров, что-то произойдет. Ящик. Чья-то клетка. Еще дверь. Ну-ка. Кстати, это склад. Старая дверь, отмычка. Не работает. А просто, кстати, не открывается. Ну-ка, метлой тоже нет. Супец, молодец. Кстати, давайте включим свет, ничего не видно. Маньяк просто так не приходит, ура. Да-да-да, здесь у нас находятся всевозможные символы. Но где они нарисованы еще, мы это должны будем разгадать. Бочка.
С ней взаимодействовать нельзя. Можно, конечно, наугад все сделать. И тогда мы откроем тайную дверь. Холодильник, супец. Так, я зачем-то съел колбасу. Видимо, стал пободрее. Под столом ничего нет. Тут только угли. Из углича. Кстати, так это же еда, скорее всего, для собаки. Во что нам ее набрать? Давайте искать какую-нибудь кастрюльку. Краска. Бочка. Ах ты. Ящик закрыт на ключ. Может быть, отмычка поможет? Закрыт на ключ. Прям жестко написано. Это просто проволока. Нам нужно ее чем-то перекусить. Интересно так. Отлично. Вот впервые же играю. Это склад. Там есть мусорка. Кстати. Мы же там свет включили. Давайте обойдем теперь. Может быть, что-то виднее стало? Дверь закроем на всякий случай. Да и свет вырубим. Так, может быть, здесь что-то за окном видно? Это реально первая глава. Так. Перемещаемся, смотрим. Код 569 есть. Нашли мы тебя. Все разгадываемо. 569. 569. Открыть. Что же внутри? Кусачки. Ура. Кусачки мы знаем с вами, как применять. Они применяются на проволоке. Пока даже дверь не закрываем. Вино. Ёлки. Это жесть. Гаечный ключ нашли. Это чтобы болты скинуть. У нас есть 20 секунд. Давайте свет вырубим, может, заметит. Шифтовать нельзя. Свет вырубили. Сейчас обойдем, но 10 секунд хватает. Йоу, скорее всего, все закрыто. После этого будем применять гаечный ключ для того, чтобы открыть решетку. Он сказал, ну заткнись, и овчарка села. Что я оставил открытым? Ты ящик не мог заметить. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну что реально не так? А, опять метлу взял. Погоди. Прикол. То есть ее брать не Что-то нужно. здесь не так. Поначалу. Кстати, я же могу убегать. Я, получается, могу реально убегать. А, он меня метлу конкретно отнимает постоянно. Все, побежали тогда к болтам. Будем скидывать болты. Легкотня. Раз, два, три, 4. Ключик получили. От чего ты? А, это красный ключ, понятно от чего. От полочки шкафа. Не от тебя, интересно. Старая дверь тоже не работает. Или я не туда нажимаю? Странно. Ну ты же красный ключ. Может здесь? Точно. Еще ключик. Но это странно. Достали ключ ключом. Старая дверь? Нет, не старая дверь. Теперь уже ящик закрыт на ключ. Понятно, здесь нужна комбинация, действительно. Видите, символ это не зря же. Что еще можем открыть? Что еще можем открыть? Вторую дверь мы не можем открыть, потому что нужно будет перекусывать веревочку. У себя можем открыть шкафчик. Заперто на ключ, но на какой? Точно не на этот. Капканы не задеваем. Что здесь еще на замке? Решетку можно задвинуть? Можно. И он не замечает. Метлу, значит, брать пока что рано. К собаке выходить нет смысла. А подождите-ка, это же может быть Давай. ключ от электрощитка. Но я тогда не готов к маньяку. Давайте все здесь выключим. А то иначе он заметит. Здесь свет выключен. Закрываемся, метлу ни в коем случае не берем. Очень опасно. Здесь все перезакрыто. Овчарка не замечать меня. Может, от электрощитка?
Щиток просто закрыт. А дверь? Ах ты. Вот зараза, смотрите. Ну, в принципе-то. Он заметит, что мы дверь открыли или нет? Пока просто закрываемся. Хорошо, что я проверил.